Погодь. Означает ли это, что наши медальоны перестанут... Вот светиться, и мы превратимся в нормальных животных. А пока, чтобы он не пострадал, давайте по очереди за ним присматривать. Извини. У меня есть дела поважнее, чем присматривать за кем-то моего возраста. А у меня есть... Взад и вперед! Не волнуйся, Кэнэ. Я починю тебя вмиг. Я Дота и отказываюсь работать. Все, что нужно, это сделать крошечный прыжочек. Смотри. Легкотня, не так ли? Теперь твоя попытка, покажи себя. Это моя лучшая работа. Но чего-то все равно не хватает. Как насчет самодельной заколки с цветочком? Нет. Вот, идеально. Ты все испортил. Братишка, я тебе покушать принес. Потлатые говнари меня заебали в последнее время. Догдай никогда меня тут не найдет. Попался. Снова думаешь, что слишком крут для слов, да? Ну тогда молчи сколько хочешь. Но в следующий раз постарайся спрятаться лучше. Ох, на миг я подумал, что я в опасности. Чем так долго занимается Догдей? Разве уже не все здесь? Кэтнапа нету. Скорее он опять спрячется под каким-нибудь одеялом. Спи спокойно, приятель. Помни наш уговор, Кэтнап. Tastes like blueberries. Why am I blue? You have gotta be fucking А ты что, всерьез это говорил? Ну конечно, на этом все. Я буду искать, а остальные могут спрятаться. Слушай, прости, что я такой навязчивый, Кэтнэп. О, хороший котик. Ты хороший котик. Маленький... Догдей!